गुरुदेव कृपा बिंदु दिया कराए दासे त्रिनापेक्षा आते न गुरुदेव कृपा बिंदु दिया कराए दासे त्रिनापेक्षा आते न गुरुदेव कृपा बिंदु दिया
कृष्ण कम किया है कृष्ण हरे कृष्ण है ना इधर हरे हरे भगवान वही हरे कृष्ण हाँ यू कैन टेल फास्ट यू डू इस गुरुदेव कीर्तन Сначала нужно кирпин Гурудева. Yeah, first, this is the give, the, you know, this, they give the example. What is the Guru who is doing for us? This kirtan telling, if you are not giving mercy to us, you can weeping, you can left our body without mercy. You know, that Bhagavan Thakur telling. Bhagavan Kirtan Нишила Бхактивинода Тхакур говорит, Гурудев, если ты мне не подаришь своей милости, я буду плакать и оставлю это тело. Yes, the Gurudev, what he gave to us, then he telling that he has so much indebted to you. Я так обязан тебе. Gurudev, what he gave to us, so much indebted to the Gurudev. Gurudev так много нам дал, поэтому очень обязаны ему. So, Bhaktivinoda Thakur told, you know, Krishna, Gurudev, he gave to us direct Krishna, you know, he gave to Krishna, direct gave to Krishna. He is the very biggest wealth of this whole world. Gurudev подарил нам самое высшее сокровище, подарил нам Кришну. Yes, so, he gave the example like this, when one lotus, you know, when it blossoming, but why are lotus in blossoming? In the water. But anything he can put water, you know, the water is the, you know, completely spoiled him. You know, if something give water, what happens? It has spoiled him. But inside of water is a lotus, is the blossoming. And when he blossoming, you know, the rays of sun rays, yeah? Sun rays. Everything when it's some sun rays, he also doing dry, you know. During dry, he burnt. But in the sun rise, the blossoming. In the water, is the blossoming in the water? How? Каким образом это возможно? Лотос растет в мутной заболотистой воде. Все, что ты положишь в такую воду, все превращается в муть, практически в ил. Лотос растет под лучами солнца. Все, что находится под лучами солнца, оно все сгорает. Фактически. Каким образом возможно, что лотос растет из такой грязной воды под лучами солнца настолько красиво? Yeah, so total how he the blossoming telling this is the high this root is the you know in connection with this clay, you know, this inside clay. So even say the blossoming telling like this, if this is the telling this material world like this water. And this is the sun, this material world, so many suffering like this, this is the sun rays. But how you can blossom always happy in this material world? Well, if you are some connection with this Gurudev and Lord Krishna, then this even this material world is the complete suffering, this is the sansara dava and all, little ago, but they are also blossoming, always become happy life. В этой мутной воде, под этим палящим солнцем, лотос распускается и, кажется, чувствует себя счастливым. Почему? Потому что у него есть связь, у него очень длинный корень, который упирается, берет силы из земли. Подобным образом и человек, он может жить в мире, где пылает лесной пожар страданий, счастливым, если у него есть связь с гуру. Yeah, so... Bhaktivinoda Thakur, you know, he's telling, you know, that this song is Chaya Begadami, Chaya Dosra Swadhi, Chaya Guna Dehadasi. Yeah? Telling, oh Gurudev, he gave six kind of, he gave Guna, quality. Telling, what is the quality of Gurudev? First quality, Rupa Goswami tell Utsahag, you know, he gave enthusiasm. This, if somebody wants to bhakti, first thing is the enthusiasm. If I have enthusiasm, then possible to bhajan. I do not have any enthusiasm, then difficult to bhajan. So necessary, so Gurudev, who is the gift this enthusiasm, the spiritual life? Well, Gurudev, Baladev, Nityananda Prabhu, you can give to this thing.
В этой песне поется о том, что Гурудев дарует шесть важных качеств своему ученику. В чем заключается первое качество? Какое качество он дарует? Первое качество, которое он дарует ученику, это энтузиазм. Без этого энтузиазма невозможно совершать свой баджан. И Гурудев дарует его. Yeah. You have some enthusiasm, so you are coming to here. If not enthusiasm, not come here. If some enthusiasm, then chanting the holy name. If some enthusiasm, you can do worship to deity for Krishna. But you have some enthusiasm, you have. But why are this material you are, you know? Go to cinema, go to make friends, go to market. You are enthusiasm, so much enthusiasm, material thing. But the spiritual, you have nothing in enthusiasm. Who is the gift? This is the Nityananda Prabhupada, Gurudev, he can give this thing. В духовной жизни у нас нет энтузиазма. У нас энтузиазм есть пойти в кино, пойти за покупками. Вот это у нас очень большой энтузиазм, естественный энтузиазм. А вот если сделать что-то духовное, приходить сюда на Халикатху, повторять святое имя, служить Гуру Вашнаву, на это служить божествам, вот этого энтузиазма, которого у нас не было, он у нас появился откуда? Он у нас появился от Гуру. Nishyat, dhanjyat. Yeah? This can tell him what is the meaning? Nishyat, dhanjyat. Быть очень твердым в своем решении. Nishyat, иметь очень сильную веру, иметь сильное убеждение о том, что именно так нужно поступать. Dhanjyat, быть очень терпеливым, если человек решает, я каждый день буду повторять святое имя. И тогда ученик, он, гуру дает эти качества, он дает ученику эту твердую веру, твердую убежденность. Чем больше общения ученика с гуру, тем больше он обретает твердую веру, убежденность в том, что именно бхакти может подарить высшее счастье, в том, что именно святое имя является самым лучшим, самым высшим способом обретения Кришна Према и другие. Okay. Я говорю. Then put here. Hare Krishna. Okay, and the Kirta? Loudly. Okay? Громко. Ibarokaruna koro Vaishnava Yeah.
Thank you.
Thank you.
Hare Rama, Hare Rama,
Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe. Hare Hare.
Sai Gaur Premanande Hari Bol. Today we are celebrate, this is the Vyas Puja. Сегодня мы празднуем Vyasa Puja. Vyas Puja means when some Guru Varga that took birth, whose day, no, you can tell this name, telling Vyas Puja. Well, Vyas Puja, when is the Vyas Dev, who is writing all scripture, you know, you are telling to the Vyas. Vyas meaning is the Vistar Garna. Yes, Vistar Garna. Well, when our some Gurudev, when he took birth, whose day that took birth, this day you are also use this Vyas Puja. Well, why? Well, this Vyas Dev, what he did, he is the scripture. Mm-hmm. Now our same Gurudev also doing the same thing. You know, he also preaching, glorying about Lord. So you are telling Vyas Puja. Сегодня мы празднуем день Вьяса Пуджи. Вьяса Пуджи мы называем день явления Учителя, день явления нашей Гуру Варги. Почему мы называем не их явление именем Вьясы, Вьяса Дева? Вьяса Дев – это та личность, которая подарила нам всю ведическую литературу. И поскольку Вьяса Дев занимается тем, что доносит до нас это знание, поэтому и Шрила Гурудев, донося до нас знание, тоже занимает это положение. Он тоже является Вьясадевой. Поэтому день его явления мы называем Вьяса Пуджей, поклонением Вьясадеву. Yeah. So now, you know, so this is the Vyas Puja. And also telling this Vyas also, why the best? You know, this is the one what, round. Mm-hmm. There, you know, tell this is what it means. Шрила Гурудев описывает о том, что делает Вьяса. Вьяса Дев давал на таком примере: если прочертить один круг и прочертить линии, и в центре этого круга будет находиться точка. Линии, которые проходят от одной окружности до другой через эту точку, являются Вьясой. Вьяса – это тот, который все, что есть в этом мире, связывает с Кришной. Он Вьяса. Все эти линии должны перепроходить через эту точку, через Кришну. Кришна – он в центре. И Вьяса – это тот, который все связывает с Кришной. Now, you know, why you are so much indebted to Gurudev? Gurudev, what he gave to us, you know? So telling like this, powerhouse, you know, this one, powerhouse. When this electric, it can directly not take this light from direct powerhouse. So this powerhouse like this Lord Krishna, yeah? Now this is Lord Krishna. But now this powerhouse, how you can get this electric? This coming from wire, through the wire. Well, what is this? Well, this is the Krishna, is the powerhouse. Now this is Guru Parampara, you know. Krishna, he gave to Brahma, Brahma to Narada, Narada to Vyas. By the wire like this, road that wire, he came to here. So here some plug here, you know, some plug here. So then you can take light there, then put this plug and then come this light. He can direct, you know, he cannot take this powerhouse, then he's the fuse, you know, this light become fuse, this. So this way, this our Gurudev, by this Guru Parampara, you know, one disciple gave another. This, now our Gurudev is like this one flood. So when you want some knowledge, you can directly try to go to firehouse, you know. You know, you have no like this train. You can go to some plug, that can bring light, then you can use this sitting here, many women. Like this Gurudev is like this. Другая аналогия, чтобы понять, за что мы обязаны Шрила Гурудеву, или что делает Вьяса Дев для нас, что делает для нас Гурудев, это можно понять на таком примере. Мы живем, и нам нужно электричество, нам нужен свет, нам нужны электроприборы. Каким образом мы получаем эту силу, это электричество?
Электричество рождается на электростанции, но мы не сможем прийти туда со своими электроприборами и просто подключиться к этим проводам. Если мы это сделаем, ни от нас, ни от этих приборов не останется живого места. Поэтому для того, чтобы это до нас дошло, с электростанции проходят большие трансформаторы. По высоковольтным проводам до нас доходит сюда электричество. Что это за высоковольтные провода? Это наша Гуру Варга. И Шрила Гурудев – это тот, кто дает нам эту розетку, в которую мы можем воткнуть уже свой прибор. Для того, чтобы воткнуть, получить свет, нам нужна розетка. Розетка с определенной мощностью. Вот Шрила Гурудев – это та самая розетка, которая делает для нас возможным, которая дает для нас тот свет, который мы можем принять. Непосредственно с электростанции, непосредственно с Кришной мы не можем обрести эту прему. Кришна передал ее Браме, Брама передал ее Нарада, Нарада передал ее Вьясадеву. Она дошла до нас, до наших дней именно благодаря Шрила Гурудеву. Yeah. So Krishna he told to Uddhav, Leo Uddhav, when when I want to do mercy to some person, I am direct not coming. I am sending my own Nijajan, you know, very nearest to me. I can send to him this material world, where he some bring to here. So our all scriptures they are telling who is the Gurudev. Gurudev is the complete Krishna's mercy. He takes the one form of this Gurudev and gives this to the world. So they're telling this Gurudev is the mercy of Lord Krishna. Когда Кришна хочет пролить свою милость на кого-то, когда он хочет кого-то вернуть к себе, тогда он в качестве своей милости отправляет одного из своих ниджаджан, то есть одного из самых дорогих своих спутников. Приходя в это, Кришна не может появиться перед нами тот, какой он есть в духовном мире. Сюда к нам приходит Шри Гуру. Шри Гуру это олицетворение, это форма. Вот так выглядит милость Кришны, которая приходит за нами, чтобы отнести нас в духовный мир. So, telling this Guru also, two kind of Guru. One is the Sarag, one is the Nirag. There are two kind of Jiva Goswami telling, two kind of Guru. This Sarag meaning, who is the want to take to us this Goloka Vrindavan. Yeah? He have not any material desire. He did not want to ask any material thing, you know. He want came to spiritual life, sky, he want to take to there. See, always he try to, you know, he's a without desire, he only gave to Krishna Bhakti. And another kind of this Guru, this is the Saraga. Saraga meaning, who is always want this material thing, always asking this material thing. But this kind of Guru don't want to, we have got to Nirag Guru. Шриджива Госвами описывает две категории Гуру, Сарак и Нирак. Вначале описывает Гуру Нирак. Нирак – это учитель, который пришел сюда только для того, чтобы подарить своему ученику благо, отнести его назад к Кришне. У такого гуру нет стремлений, нет намерений что-то получить из этого мира материальное. Ему ничего в этом мире не нужно. Он не приходит к людям для того, чтобы с них что-то брать материальное. Он приходит только с одной единственной целью, чтобы вернуть эту душу Кришне. Тогда как Сарак Гуру имеет материальные желания. Он набирает много учеников только для того, чтобы исполнить свои материальные желания, только для того, чтобы взять что-то со своего ученика. Такой гуру не может помочь своему ученику. Нам нужен Нирак Гуру. Yes, yeah. So tell another scripture telling Guru also many kind of Guru. One is the Vyavaharik Guru, one is the Kaulik Guru, one is the Laukik Guru, one is the Paramartha Guru. So many kind of telling this Guru, you know.
and Bevaharika Guru, like this, this material world, if you want to stay, necessarily you can learn to so many things, so many persons. Not so many things. This is the Bevaharika Guru. And the Kaulika Guru, this is the Kula Guru Parampara coming. You know, Bevahar, Kaulika, Kaulik. Certainly, this kind of Guru he cannot take to Goloka Vrindavan. Necessarily, you have some Paramarthi Guru, who is the one take to us this Goloka Vrindavan. What is Prabhu doing in the Vrindavan? Cooking. Cooking. Yes. Why not cooking? Whole day they are cooking, cooking there. He has to go for the job before, and now only he can cook. Going to the yes, job? Yeah, yesterday, day, yes, today, daytime, he went to the job, and now he's cooking. Как так получилось, что весь день преданные готовили на кухне, до сих пор там ничего не сготовили? Потому что они думали, что он готовит сабджи. Сабджи. They divided all of food. Никого не дает. Почему дает? Лучше всех готовить. Итак, в этом мире, Махарадж говорит, есть еще и другие классификации гуру. Например, есть гуру, есть мирские гуру. Для того, чтобы учиться в школе, для того, чтобы получить образование, этому учат гуру в миру, то есть мирские гуру. Есть гуру, которые являются наставниками у определенной семьи, то есть семейные гуру. Это один вид гуру. Но для того, чтобы обрести высшую цель жизни, для этого нужен параматми гуру. Для этого нужен настоящий гуру, yeah, который пришел из духовного мира. So you are very, very fortunate. You are came this Guru Parampara. Yes. Guru Parampara. Today you want to try. So who is our Gurudev? You know, Gurudev want listening some glories of our some Gurudev today. Вам очень повезло, потому что вы пришли в эту авторитетную линию, в эту авторитетную линию учителей. И сегодня мы будем прославлять нашего учителя. So here some Gurudev or disciples, some Gurudev disciples here. Today they try to some glories of Gurudev. Здесь у нас присутствуют ученики Шрила Гурудева. Они будут прославлять Шрила Гурудева. Okay, Vasudha Prabhu. Yeah? Vasudha Prabhu. Okay. And Lila Madhuri. Lila Madhuri. Okay, I do one minute kirtan, then do some listening, okay? Сначала еще минутный киртан, а потом перейдем. Hare Krishna. Jaya Radha Madhava, Jaya Kunja Vihari. Yeah.
приношу свои почтительные поклоны моему возлюбленному Шриру Деву, он Нитерева Правит, что он из Лопада Штата, Шриши Марки, Шридан Кадарайни, Господин Парашки. Приношу свои почтительные поклоны Парамбуду Деву, Нитерева Правит, что Шнупада Штарашата, Марти Прагьян Кешлу Насвами Махараджа. Приношу свои почтительные поклоны всей Гуру Варги. Мои почтительные поклоны Бхактивиданте Шикару Махараджу, всем преданным, собравшимся преданным, всем гостям. Ну, я хочу начать немножко издалека, не сразу, по теме, может быть. Вот. Ну, постараюсь не очень много времени занять, поскольку есть еще ученики Гурудева, по крайней мере, раз, два, три, четыре, четыре, пять, шесть, да, как минимум, семь, которые, восемь даже, девять, которые, может быть, захотят что-то сказать. Вот, поэтому постараюсь не очень много времени занять. Вот, но тем не менее, все-таки начну издалека. Совсем недавно, меньше двух недель назад, был день, который мы отмечали, день ухода нашего Гурудева. Авишака Диди из Кемерово прислала записи этого дня, записи этих прославлений. Тогда с ними был тогда Бхактивиданта Шридхар Махарадж тоже. И я до сих пор нахожусь под впечатлением этих прославлений. И как бы мы там очень радовались, что какие чистые и какие искренние души пришли к Гурудеву, когда мы слушали эти прославления. Но там основной лейтмотив, они были, вот многие говорили очень просто, и рассказывали просто свои истории. И лейтмотив этих историй был такой. Я разочаровался в материальной жизни. У меня были депрессии. И вот я искал, где же выход из этого, из всего. И таким образом вдруг я узнал о Гурудеве, пришел к нему, и вот увидел его глаза, и все. Гурудев забрал мое сердце. Когда я слушал это, честно говоря, я испытывал стыд. Стыд за себя. Потому что я стал вспоминать, как, с чего мы начинали. У меня не было никакого разочарования в материальной жизни, не было депрессии, ничего не было. Я чувствовал себя вполне комфортно в этой материальной жизни. Но когда мы в 81 году встретились с первыми преданными в Советском Союзе, которые были, я говорю, мы, это не потому, что я хочу, так сказать, себя так уважаю. Я имею в виду всю нашу семью, потому что мы прошли этот весь путь вместе с моей женой и сыном с самого начала. Вот в 81 году мы встретились. И когда преданные рассказали нам о бхакти-йоге, о том, что есть Кришна и вообще существует, для нас не было, это было все неизвестно, естественно. И когда мы с ними встретились, они нам все рассказали, и тогда я подумал, что вот это действительно очень серьезно. Это очень серьезный путь, который действительно может привести к Богу. И это очень сильно отличается от тех интеллигентских разговоров о Боге во время застолицы, которые обычно ведут люди. И я понял, что если сейчас вот этот путь не принять, то вообще говорить что-то о духовной жизни, просто это будет бессмыслица полная. Это будет самообман.
Вот мы начали повторять мантру. Сначала, конечно, еще были какие-то сомнения в том, что, ну вот, согласно ведам, этот материальный мир это является иллюзией, а духовный мир – истинная реальность. Были сомнения, думал, ну, может быть, это сказка, очень красивая сказка. Но я предпочел бы жить в этой сказке, чем в этой действительности. Ну, со времени, когда начали повторять мантру, все стало на свои места. Мы поняли, что истинная реальность – это действительно то, о чем говорят шастры, то, о чем говорят преданные, рассказывают. И ну, потом были годы борьбы, поскольку мы, ну, многие из вас, наверное, даже еще не родились, когда мы вот начали повторять мантру. Поэтому вы не знаете, что такое советская страна, в которой мы жили. В общем, были годы борьбы за право просто называться преданным Кришне. Были годы борьбы за освобождение преданных, которые сидели в тюрьмах, в психушках. Вот. И потом и годы служения Шри Прабхупаде, нашему Бхактивиданте с вами Прабхупаде, и своему гуру, нашему гуру. Так пролетели 20 лет, почти 20 лет в нашей жизни, в сознании Кришны. Ну, те, кто знает, это вот, естественно, мы были в Исконе, потому что другой организации сознания Кришны здесь не было в нашей стране. И вот 17 августа 1998 года мы узнаем, приходит весть о том, что наш гуру пал, что он оставил свое положение гуру и в общем, там женился и так далее. Вот. Это было страшное потрясение. Потрясение не только для нас, для его учеников, но и для всего Искона. Потому что наш гуру считался там самым ведущим, чуть ли не продолжателем парампоры. И вдруг он падает. Почему падает, очень так основательно. Не просто ушел, а там с оскорблениями, очень много всего. Вот. Но благодаря этому. Это, конечно, страшная травма вообще для ученика, страшная травма, когда вера в его гуру разрушается. Вот. Но тем не менее, благодаря этому, как Том Гурдев сказал, не было бы этой беды, мы бы не встретились. Благодаря этому мы как бы стали смотреть более широко, чем в рамках Искона. И мы увидели, что на самом деле вайшнавский мир очень широк. Очень много вайшнавов стали приезжать из разных мадхов, проповедники. И мы стали искать, где же нектар. Потому что пчела, она ищет нектар только. Где мы обретем этот нектар? И мы слушали из одних, других, и все говорили замечательно, все говорили хорошо. Ну, в 99-м году, это был, я сказал, 98-й, да? Я не ошибся, я мог сбиться. Вот, в 99-м году приезжает к нам Рукрама Прабху. Питер. Это будущий Падманабха Махарадж, вот Сридхар Падманабха Махарадж приезжает к нам и начинает говорить. Мы собираемся, тоже слушали его, начинает говорить прекрасный катху, прекрасные лекции, прекрасные поет баджаны. И мы сразу услышали это и стали думать, как вот если ученик такой
какой же должен быть его гуру. Он сказал, что он его гуру – это Шри Бхактивинода Нараяна Махараджа. Какой же должен быть гуру? Мы, конечно, стали... И, конечно, когда он приехал в 2000 году, первый фестиваль в Подольске, мы, конечно, пообщались туда сразу. И... Сейчас придется на глоточек сделать. И... Мы собрались там и ждали его приезда. Преданных собралось много со всей страны, потому что Грам Прабху побывал не только в Питере. Вот, и проповедь нашего Матха была повсюду. И мы тогда, и когда мы увидели его, и что первое, что он сказал, ну, конечно, сразу попали вот эту атмосферу, которую носит Гурудев, Шрила Гурудев. Это я чуть попозже немножко об этом скажу. Первое, что он сказал, он обнял Рупанугу и Пурнамаси, это двух преданных, старых преданных, которые были в заключении. Он обнял их и сказал... Я молился за вас. Я молился за всех советских преданных. И тогда мы поняли, что почему наша борьба увенчалась успехом. Потому что такая личность молилась, у нас как представитель Кришны, представитель Гуру. В Дхаране он молился за нас всех. Так, ну, теперь перейдем дальше. И когда мы его увидели, мы уже были, у нас была определенная привязанность к Вриндавану. Потому что мы уже бывали в Индии еще там несколько раз, и была привязанность. Но когда Гурудев пришел, когда начал говорить, мы почувствовали, вот, что он принес с собой Вриндаван, что он здесь, он тут, прямо вот в этом Подольске. И настолько такой, так сказать, интенсивности, которую мы никогда не чувствовали. И, конечно, первое чувство, которое появилось, уже мы не хотели больше с Гурудевом расставаться. Естественным образом мы сразу же, как только закончился фестиваль, мы купили билеты и поехали на картику, на парикраму, которую звал Гурудев. И там мы встретили очень много преданных из разных стран учеников Гурудева. Которые и встретили очень много вайшнавов, и ближайших учеников Гурудева, и попали вот в эту атмосферу. Я сейчас не буду подробно об этом рассказывать, так же, как и о наших годах в Исконе, это, может быть, как-нибудь потом, может быть, при обычной программе можно будет рассказать. Вот. Ну, и мы провели таким образом... с Гурудевом практически 10 лет были с ним до его ухода. Ну, на самом деле мы это больше, потому что мы и сейчас с ним. Он никуда от нас не ушел, на самом деле, из наших сердец. Вот. И нам много посчастливилось видеть и слышать. И катхи Гурудева, и... Нам посчастливилось получать даршины Бхактивиданты Ваманы Махараджа и Бхактивиданты Тривикрама Махараджа. И нам посчастливилось увидеть своими глазами, с какой огромной любовью и нежностью
Шила Гурудев и эти два великих вайшнава относились друг к другу. То есть это мы видели не по рассказам. Сейчас вы услышите только рассказы об этом. Вот мы видели это и на воочию. И я, может, немножко повторюсь. Гурудев дал очень много, ну, огромное понимание того, что Гуру Варги наши, вот то, о чем сейчас Шридхар Махарадж рассказывал о Гуру Варге. Гуру Варга – это ученическая преемственность. То, каким образом мы получили это божественное знание. И для нас, я вот уже говорил раньше, что вот эти все личности в нашей парампаре, они ожили. Они стали живыми, они стали не просто именами. И наш парам Гурудев Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, и Бхакти Сиддханта Сарасвати Прабхупад, Шрила Бхактивинода Тхакур, Вишванатха Чакраварти Тхакур, Баладева Видья Пушина, они все стали живыми, они стали личностями. И почему это произошло? Потому что для Гурудева это не просто имена в списке парампары, которая написана, сказать, на первой странице Бхагавадгиты. Вот. А это действительно личности, с которыми у него были всегда прямые отношения, близкие отношения, и от которых он тоже получал вот это какую-то эту подпитку. Такой же подпитился. Вот, ну, я думаю, что сейчас я уже так более-менее сказал то, что я хотел. И я еще хотел сказать вот о чем. Я хотел сказать, что такая бы личность, как Шрила Гурудев, он имеет у него океан благих качеств, божественных качеств. И их перечислить просто даже просто все невозможно. Но я хотел бы просто только из этих качеств выделить три, которые мне, может быть, наиболее близки, что ли, не знаю. Ну, по крайней мере, хотелось их выделить. Это его любовь. На самом деле, Гурудев – это воплощение любви. И это можно было видеть, как насколько при его появлении, как все преданные вообще становились счастливы. Слишком долго, наверное, да? Сейчас. Спрашивает у меня, сколько учеников, он же вас не понимает, о чем вы говорите. А ты можешь переводить по-хуму? Я могу. Я переводить. Я сейчас скачаю почти. He is speaking very nice. Вот. И каким счастьем сразу светились глаза всех преданных, когда Гурудев появлялся. Он же не постоянно был в Индии. Он приезжал на Картику, на Парикраму, потом уезжал в туры, и мы прощались с ним, потом снова встречали, когда он приезжал после туров и так далее. Это вот это качество. Потому что он на самом деле воплощение любви. И вот та милость, о которой говорится, что Гурудев дает милость, и поскольку любовь – это основа вообще, божественная любовь – это основа вообще духовного мира, взаимоотношений там. Гурудев это в полной мере это все проявлял. Второе его качество, которое я хотел бы сказать, это его сладость. О нем можно было говорить, как вот есть Мадхурам Аштака. Таким же образом можно говорить о Гурудеве, как о том, что его речь была сладостна. Его движения, жесты были сладостны, Мадхурам. Его поведение, все было сладостно.
третье качество – это то, что он принес в этот мир и воплотил в Раджа Прему, в настроение в Раджа. Мы были 20 лет почти в Исконе, 20 лет в Исконе, и у нас не было этого настроения в Раджа. Мы не понимали, что это такое. И он принес это настроение. И мы все стали видеть по-другому. На самом деле это все есть, конечно, в книгах Шилупады тоже, но это надо было увидеть. И даже ученики Шилупады нашего, они говорили, что они тоже этого не видели. Они увидели только благодаря тому, что пришли Гуру Деву. И вот этими качествами, эти качества в большей или меньшей степени проявляются во многих учениках, старших учениках Гуру Дева, эти три качества. Но в полной мере, в большей степени, Гуру Дев наделил этими качествами своих ближайших спутников, ближайших учеников, нашу панчататву, как мы называем. Это Бхактивиданта Ваманам, Бхактивиданта Мадхва Махарадж, Бхактивиданта Бон Махарадж, Бхактивиданта Тирха Махарадж, Бхактивиданта Шридхар Махарадж и Шрипад Примананда Прабху. Все, кто знают или общались, или видели их, они подтвердят это, что вот эти качества в них выражены в большей степени. И те, кто даже сейчас присутствует и слушает Бхактивиданта Шридхара Махараджа, и видит его, и слушает его, они тоже могут это подтвердить. Джай Шри Гуру Дев. Is it telling? Может, из мужчин? А, ну я не знаю. Я не знаю. Чутки, мальчик, чутки. Я почему-то так проверилась. И с другой стороны, я очень благодарна Шридхаре Махараджу, что он дал мне возможность еще раз погрузиться в воспоминания о Гурудеве. Может, кстати, убрать ее подальше. Мне кажется, это очень тихо говорите. Если я буду что-то говорить, я просто вас перебивать буду. Если бы громко говорили, я бы смогла переводить. Да, все понимаю. К людям. Я как бы склонна больше говорить не про славу Гуру Дева, не о татве, а больше о своих как бы впечатлениях о Гуру Деве. Сегодня вот у меня появилось желание такое, но это очень сложно попытаться высказать вот то, что хотелось бы сказать о качестве Гуру Дева. Его нельзя бы назвать даже качеством. О Гуру Деве, что наш Гуру Дев это внешнее проявление параматмы. То есть это реально я испытала и хочу рассказать о примере, который подтверждает, что непосредственное проявление параматмы. У него нет ложного эго, и он знает нас, видит нас, какие мы есть, так знает, как мы сами себя не знаем. И знает наше прошлое, настоящее, будущее.
скажу на ну, то, что произошло со мной. Так Гурдев помог убрать одну проблему, которая была самой тяжелой для меня. Немножечко придется как бы вернуться в старые времена, в времена ИСКОН. Так вот, сюда мы тоже больно возвращается. Были очень трудные времена, когда не было ни книг, ни связи с гуру. И в то же время было очень опасное время, когда должны были начаться преследования и другие опасности. И вот сюда он как шахи, ничего не боится. А я очень трусливая, слабенькая. И я прочла в книге Шрилы Прабхупады о том, что он так написал, что преданным, которым не достает веры, Кришна иногда дает возможность почувствовать свой аспект, величественный аспект. Я внутри очень пожелала этого. Не знаю, что это такое. Я пожелала, потому что сердце чувствовало, что надвигается очень много. И Кришна создал эту ситуацию. Так что не слышно? И Кришна создал эту ситуацию. И я почувствовала этот величественный аспект Господа. И все это произошло через изображение гуру. Вишнупада, был маленький значок вот такой. Подробно я не буду рассказывать об этом, это вот сокровенный момент. Но тот, кто почувствовал величественный аспект, он никогда не станет сахаджи. Потому что, вот, и, как говорится, и многое, что я видела и слышала, и многие другие чудесные вещи, которые происходили, они были связаны с гуру. Всегда были связаны с гуру. И не зря говорят, что гуру татва – это самая таинственная из всех татв. И вот самая таинственная, и действительно некоторые даже пишут книги о татве, но глубоко не понимают, как вот наш Шрила Гурудев. Итак, я пришла в Гурудеву. Вот я уже приняла Гурудеву, знала, что уже все. Это вот личность, которую я поверила, так же, как в Шрилу Прабхупаду, что эта личность не отлична. Но меня беспокоило, приехала я на парикраму, но меня беспокоило то, что как же так, вот этот гуру ложный, я уже знала, понимала, что он ложный гуру, но как? Может быть, немножечко поэтичнее переводить, нет? Я попыталась, да? Скажу. Ну как это было возможно, что столько чудесного я... Микрофон. Он слышит. Нет, в него говорю. Вот сюда? Да. Столько чудесного происходило. Вот. И я с этой проблемой, а преданные Гурудевы были очень милостивые, они сразу же хотели мне помочь, сразу предлагали, кому обратиться. И я первый, кому я, естественно, к Курукраме Прабху, теперь информация. В чем проблема? Проблема заключалась в том, что я не понимала, как через ложного гуру могли, я могла увидеть нечто чудесное. Получать какие-то реализации. Да. Именно величественный аспект Господа. Я об этом говорю. И я обратилась к Падманабхи Махараджу. Тогда переводил Ешода Кумар. Я стала рассказывать, я помню, стала говорить о сиянии. Ешода Кумар сказал, понятно. Но он так это сказал, что понятно, что с вами не все понятно. Точно. Вот. Но Падманабха Махарадж, он, когда услышал, сказал, понял мою проблему, сказал, ты подожди, вот мы очень хотим кушать, вот мы покушаем и придем. И обязательно разберем твою проблему, потому что ты сейчас пойдешь по рикхаму и будешь думать об этой связи с
Харикеши с вами. И твоя парикрама будет пустой. Вот. Но я как-то так подумала, что вот сейчас опять я буду Яшоды Кумаре рассказывать, он опять это вот скажет понятно. И что-то у меня какое-то не было доверия. В общем, я не решилась. Не захотела больше. А преданные все беспокоились, все за меня беспокоились и сказали, вот Вриндаван Виласини, согласна, вот выслушать тебя, она обязательно тебе поможет. Я так обрадовалась, что Вриндаван Виласини, так Матыджи, мне полегче с ней будет это рассказать. И жду один день, второй, третий, четвертый, меня никто не ждет. Тогда я решила, ну сейчас я эту проблему оставлю и буду пойду на парикраму и забуду о ней. И так я пришла парикраму, все было хорошо, так нормально, я ничего не помнила. Но в конце вдруг опять эта проблема стала передо мной. И тогда я уже никому не шла, я просто попросила своего сына, скажи, сынок, ты знаешь этот случай, расскажи о Ране Махараджу. Он очень хорошо тогда, хорошее было отношение к Ране Махараджу. Я это подробно вам рассказываю для того, чтобы показать, насколько величие своего Гурудева. Вот. И о Ране Махараджу он рассказал, и сын приходит и говорит. Ну, поскольку Ране Махарадж был тоже учеником Харикеши с вами, он сказал, мама, он ответил так, что он совершал большие аскезы, и реализовал параматму. Поэтому, по его милости, я получила реализацию параматмы. Когда я это услышала, мне как бы так красиво звучит, уму вроде как понравилось, а сердце совершенно не понравилось. Потому что я подумала, опять он меня связывает с ним, я хочу порвать. И у меня уже было предчувствие, такое чувство, что это... То, что я причисляла к нему, его величие, что это относилось к гуру. Микрофон. Гуру, да, что это относилось к гуру, на самом деле это Кришна. Я так уже чувствовала, но не было подтверждения. И я уже, как бы не то, что в отчаянии, закончилась парикрама, я просто соскучилась, я говорю, пойду к гуру, да, надо ехать к гуру. Да. Я его не спрашивала. Гурудев сидел, давал лекцию, нет, сидел, да, должен был давать лекцию Матхуре. И я почему-то села не там, где переводчик, вот где ты переводишь, нет. Я прямо села где-то поближе к Гурудеву, где сидят старшие преданные. Вот. И Гурудев начал лекцию, я даже не видела, смотрел он на меня, вообще не смотрел. И вдруг я слышу, он говорит, это совершенно... Совершенно в другом. Он сказал такую вещь. Он говорит, если преданный верит, что через травинку, через камень, через ложного гуру, через семейного гуру, преданный верит, что через него проявится верховная личность Бога, то Господь взаимодействует с ним через эту веру. Прямо взаимодействует через эту веру. Я не помню, что я услышала эти слова, лекцию саму, но я могу сказать, подтвердить то, что со мной произошло. Он то есть, не знаю, я к нему не обращалась, я не писала ему письмо, я ни о чем не спрашивала. Но он снял эту проблему, то есть она сразу ушла. Ко мне потом подходили преданные, которые обо мне беспокоились. А одна преданная сказала мне, я, говорит, видела вас до того, как Гурудев давал лекцию, и после это два разных человека. Одна преданная такая Манджари из Америки, может быть, я не знаю, она сказала, что я все, пока Гурудев говорил, я все время думала о тебе. Третья сказала, я удивляюсь, говорит, Гурудев все время говорил, что до этого о ложном гуру, что ложный гуру, что его нужно его оставить. И вдруг он дал это совершенно в ином ключе.
Это третье. Четвертое. Проблема у меня совершенно ушла. Мало того, зная, что у меня нет памяти, Гурудеву я один раз пожаловалась, что у меня компьютер мой сломан, он мне сказал, мой тоже сломан. Он попросил на следующей лекции Прабху одного повторить то, что я сказала на предыдущей лекции. И тот все это повторил. Время, да? Сейчас я заканчиваю. Вот, и главное, как бы еще то удивительное было у меня чувство, то, что я вышла, и я никогда такого не испытывала. У меня на сердце было, я видела, ну как бы сердце, отпечаток глаз и бровей Гурудева. Это не просто, я даже не видела, смотрела ли я на него смотрела. Это у меня была одна эта проблема только. Вот. То есть я хочу сказать, и это вот как бы один пример, но это постоянно было Гурудев, только взглянув на нас, даже не взглянув, он уже знал и мог убрать любую проблему. Вот. Гор Брахмананде, Гурудев ки. You can tell here so many Gurudev disciples. One, two, three. Okay. Yeah. You can tell everybody. I can give to Gurudev all different high five and different. Сейчас уже осталось 7 по 5 минут только сказать. Ну вот мы все съели. Может 3 минуты. Я просто хочу рассказать, как я познакомилась с Гурудевом на ранее. Я познакомилась с ним очень, не с тем, что снимаю, а с сознанием Кришны очень поздно. По семейным обстоятельствам мне пришлось поехать на север, в Норильск. И через 3 дня после переезда объявление, в общем, состоится лекция о Харе Кришне. Ну, как-то думаю, надо сходить на лекцию, первую лекцию. И вот там, на этой лекции, рассказали нам, он долго рассказывал, и когда все нам рассказал, говорит, ну, а теперь в фойе, пойдите, продаются книги, купите, хоть по одной, но купите. Я, значит, побежала, да, не сразу я побежала, я, ну, там еще раздавали такие, я пока всех пропускала, как всегда, почти последняя вышла в фойе. Выхожу, а столы пустые, ни одной книги нет, как полились у меня слезы, подошла ко мне одна мать и говорит, что ты плачешь, я тебе завтра принесу такую стопу книг. Ну, я говорю, завтра, а сегодня не можешь? Ночью на дворе, подожди до завтра. А мы с ней работали в комсальке, в общем, в одном. И она мне несет утром такую стопу книг. Ну, я, конечно, начала их захлеб читать, эти книги. А работала в две смены, потому что в детском саду я работала, и очень уставала. И всегда просила, Кришна, разбуди меня в 2 часа ночи, чтобы я могла прочитать хоть сколько. В 2 часа ровно я вставала. По часам сначала бегала. 2 часа надо вставать. И сейчас скажу дальше. Однажды. Забыла, что хотела сказать. Да. Айгор Прамананде. Вот. Сида, big so many service in the Махарадж говорит, вот эта вот женщина так много служений делала в Рупа Санатане. А, самое главное. Так вот, я стала каждый день, сначала я Кришну просила, Кришна, разбуди, и я так устаю. 2 часа я стала икать, 2 часа стала вставать, и, значит, тут память моя теряется.
She forgot what to want to say. Okay. У нас еще много. А, так вот он до сих пор меня, до сих пор он меня будет. Даже вот в час дня начинаю как. Я думаю, что ж такое? Я Гайтри забыла прочитать. Сажусь за Гайтри. You can tell one minute, because wait for her. You can tell he can wait, I can tell something. Telling, who is that you are came to Gurudev, you are very, very fortunate. You are not ordinary person. Махараджи говорит, те, кто пришли к Гурудеву, это очень-очень удачливые души. Вам очень повезло. Yes, Sriman Chaitanya Mahaprabhu, he telling Rupa Goswami, he telling Brahmanda Brahmita, Kon Bhagyavan Jeev, Guru Krishna Prasad Bhai Bhakti Lata Bhij. Well, ordinary person cannot come to any pure Gurudev. You know, telling some special mercy of Lord Krishna, here Lord Krishna, then somebody came to pure Gurudev without very difficult to come to some pure disciple. Mahaprabhu говорит, Shri Rupa Goswami, Брахманда Прометей Кои Бхагаванджина, то Кои Бхагаванджива. Каким образом можно прийти к чистому преданному? К такому чистому преданному? Только если Кришна проливает особую милость. Это только для особо близких, для Кришны душ дается такая возможность. Yeah, hi, your Gurudev, you know, herself Radha Rani, he herself established, was he is the my Sakhi. Почему? Потому что Шрила Гурудев это сама Сакхи Шримати Радхарани. И она еще и всем показала это во Вриндаване о том, что Гурудев это ее Сакхи непосредственно. Севакунджа Пуджари, himself he bring prasad, gave to Gurudev Radharani, herself gave to dream. He is my own Sakhi, you take this prasad on hand, you can give to him. Когда Шрила Гурудев был во Вриндаване, то Сева Кунджи, Шримати Радхарани, пришла во сне к Пуджаре и сказала, отнеси это моей Сакхи, отнеси мой прасада моей Сакхи. И тогда этот Пуджари отнес Гопинат Баванги, тогда был Шрила Гурудев, и передал ему лично в руки от Шримати Радхарани. So, you are very, very fortunate to come to Shrila Gurudev. Вы очень-очень удачливы, что вы пришли к такому учителю. Чтобы все слышали. Я нахожусь в Санкт-Петербурге, конечно, не по очень приятным обстоятельствам. Просто ситуация меня привела в этот город по состоянию здоровья. И я, в принципе, здесь с ноября месяца. Ну, буквально 2 дня до приезда Сридхара Махараджа в моем сердце что-то произошло. И я стала экстренно искать связи. И я знала Васудама Прабу по Индии. Мы раньше встречались, у нас была общая преданная Дивирьева, старая преданная. И Васудам мне ответил сразу на следующий день, дал мне телефон, все прочее, о том, что приезжает. Все так. Я что хочу этим сказать? Это милость нашего Гурудева. Только он так собирает всех преданных. И таким образом он мне вытянул из ситуации, где я находилась в таком состоянии, чтобы я могла увидеть всех преданных, увидеть Махараджа. Ну, хочу несколько сказать о том, как я пришла к Гурудеву. Конечно, это было так же, как и у Саддама Прабу, и старых преданных. У нас был один гуру, и я долго никому не верила. До 2005-2004 года. Хотя многие мои друзья преданные уже говорили о Гурудеве Нарайан Махарадже. Но я сказала, пока я сама не увижу его, я ничего не буду делать.
И я приехал как-то на одну, на один фестиваль. И да, я еще у меня сломанная нога была, я на костылях приехал, преодолел такой сумасшедший путь из Узбекистана. Из Ташкента. Да, из Узбекистана до Волгограда. Там с миллионами пересадок, потому что мы все подешевле, тоже все как в ограниченных средствах, самые дешевые поезда, бесконечные пересадки, и все бегом, бегом, и в общем таким образом добрались. И мы приехали, были страшные, сумрачные такой день, что-то моросило. В общем, очень неприятно было. А в день приезда Брудера, на следующий день, произошло просто чудо. Во-первых, небо стало синим-голубым, температура поднялась, что мы все ходили даже босиком, раздетые. В общем, это было потрясающе. И все такие дни стояли, пока был Брудер. Но мне достаточно было один раз его увидеть с этой своим костылем. И, в общем, уже никаких слов, ничего мне уже не нужно было. Мне было все ясно, понятно для себя. Вот такова сила чистого преданного и такая сила его учеников, его преданных, самых ближайших спутников. Слава всем Гуру Парампаре, всем его ученикам, всем преданным и всем гостям. Будьте все живы и здоровы. У мужчин обычно посильнее голос. Не мужчина, не женщина. Не духовный. Я не очень могу выражать свои мысли, так вот, особенно откровенные. Но и не так уж много у меня было, к сожалению, личного общения с Будом, как хотелось бы. Это можно было, взглянув в его глаза, услышав его голос, сразу почувствовать, что это личность особенная, сразу проникал, завладевал сердцем. Мне сразу чувствуешь, что это сама истина говорит его голосом. Он признан жителями Враджа, пандитами и разных уровней, разных направлений. И это, конечно, все очень так это впечатляло. Не очень интересно, как я пришел, очень необычно, на глазах Нагарит идти, она помнится очень хорошо. Вот. Особенно рассказывать нечего. Вот. Лучше больше говорить о самом Гутере, о его особенных качествах, об его уникальных даре и способностях, что он сделал, но покуда так мало времени выделено, что я просто не знаю, как это большой материал сжать в 5 минут. Я просто хочу выразить большую благодарность преданным и Гурудеву, что он меня вытянул из этого мрачной паутины материального бытия и подарил мне
знания и показал путь из этого ужасного состояния. Просто сейчас я не знаю, мне, что было раньше, мне сейчас кажется просто страшным сном. Что я делал, как я жил. Вот что я наконец, у меня появился шанс освободиться из этого состояния и что-то как-то дальше двигаться. Есть цель, есть метод. И я стараюсь со своей стороны делать то, чтобы вот это давал мне наставление. И очень хочется, чтобы смело своих сил помогать и другим тренам в этом направлении. И большое вам спасибо за внимание. Окей. Can do one kirtan and then listening, okay? Oh, Mike. Hare Krishna. Hari Bol, Hari Bol. Katel, Hare Krishna. Well, your Gurudev name is Narayana Maharaj. Yes, Katel, loudly. Вашего Гурудева нас зовут Нарайна Махарадж. Tell our Indian some tradition. What you are coming your mind did not keep any name. No, our not this rule. This is a rule when somebody took birth, there saw this astrological time and they open someone letter first he keep, then try to keep some name who is connected with Lord and inter-devotee. В Индии ребенку дают имя не из головы, не то, которое больше понравилось родителям. Ребенку дается имя в соответствии с тем временем, когда он рождается, потому что эти качества будут у ребенка. And if you keep this name, what happening this by life becomes very good life, you know, very happiness life. Without, if you kept some name, some ordinary, what in your mind becoming name. Always is the whole life is disturbed life, painful life. И поэтому детям давали имена Бога в соответствии с тем, какая была тихи. Если ребенку дать имя не Бога, то у него жизнь будет беспорядочная, она будет жизнь полная страданий, неблагоприятная. So our Rishi Muni heart there gave some rule and regulation. This is the complete science there. То, что наши Риши Муни дали. Те законы, это очень важно для нашей жизни. Yeah. So when he took birth, so this family, this complete astrological chart, he kept the name of Narayana. And after when he came to the temple, then his Gurudev also kept the same name, Gaura Narayana. He used their Gaura only, then Narayana name also. Итак, родители Шрила Гурудева дали ему имя Нараяна. И когда он пришел в храм, ему при посвящении дают имя опять Гаура Нараяна. And when he took sannyasi, then also Gurudev gave Narayana Maharaj. Когда ему дали sannyasi, опять почему-то имя было Нараяна. Now we can discussing how this name and this fame and this activity and this all everything is how this is the same. Why this name of Narayana? Почему учитель сохранил это имя? В чем особенность этого имени? Yeah, Narayana have so many meaning of Narayana. Some sweet name, some opulent name. У имени Нараяна много значений. И значение, связанное с могуществом Господа, и значение, связанное со сладостью Господа. Хорошо. So now Narayana, if you saw this opulent name, Narayana means he is the goodness of Vaikuntha, who is the lord of opulence there, who is the, his wife, is the Lakshmi. Narayana is very, very opulence, this is the Narayana. Итак, одно из значений Нараяна – это Нараяна на Вайкунхе, это господин Вайкунхе,
чьей супругом является богиня процветания Лакшми, тот, который управляет духовным миром. Это аспект всемогущества Господа, великолепия Его. So you can look also our Gurudev's life. He have very big opulence, big effulgence, big glories. They have can serve this life also. И поэтому в жизни нашего Гурудева можно видеть этот аспект, о том, как он проявлял этот свой величественный аспект перед своими учениками. Он проявлял свой аспект всемогущества Господа. Yeah. So Gurudev, when he's in the Braj Mandal, you know, he's the Braj Mandal, when he's the, you know, when everybody, Gauramandal, Braj Mandal, and he's the Navadvip Dham, when there's Jagannath Puri, when somebody listen to our Gurudev name, everybody, the head is down, oh, this is Narayana Maharaj. Everybody gave respect, he's a very good saint, see. Если кто, все вайшнавы знают о Шиле Гурудеве. Если кто-то услышит, спросит у вас, кто ваш учитель, если это будет в Пури, в Навадвипе, во Вриндаване, в этих главных дхамах, если вас спросят, кто вас учитель, вы скажете, Шримад Бхактивиданта Нарайана Госвами Махарадж, люди перед вами склонят голову. Почему? Потому что они знают его, этот величественный аспект. And also here our Al-Gauriya Math, you know, that time he was one prominent Acharya. Al-Gauriya Math also they are accept if some any problem they are came to Gurudev and Gurudev gave to shelter to everybody. Шрила Гурудева признавали, ценили, восхищались все остальные ачарьи других Гаудия Матхов. И даже когда у них возникали проблемы, они шли за помощью к Шриле Гурудеву. Yeah. So this is the Narayana. Narayana, another meaning Nar. Nar means it is Ras. Ayan is the shelter. This meaning is the who is the complete shelter of all Ras. Другое значение именно Нарайаны в том, что Нара – это раса, а Аяна – это обитель. То есть Нарайана – это обитель расы. Yeah, so maybe you heard who is the Gurudev disciple. They are know everything, how he is a rasic devotee. You know, how he is a rasic devotee. Everybody when listening to Harikatha, so much attractive this Harikatha. Only when telling this ras, whole world, they came to listening to this Raskatha. А ученики Шрила Гурудева прекрасно понимают, о чем это говорит. Этот аспект, то, что, как Гурудев полон расы. На его харикатху приходил весь мир. Весь мир чувствовал, как все, каждое его слово, оно пропитано этой расой. Это так привлекало. Yeah. Then nar, another meaning, nar meaning is a gyan. Aina meaning is a shelter, who is all settled up all gyan knowledge. Также Нара – это гьяна, это знание. Гурудев является обителью всего знания. Yeah, so maybe you are know when Gurudev, you know, Gurudev coming any Harikatha Gurudev is telling, you know, he is the very details telling. And who is the came to Gurudev, you know, Gurudev is such a very like Chintamani. Who is the came any iron that touched to Gurudev, it will become gold. Now who is the came to associate with Gurudev, they are very good devotee make, very knowledgeable devotee. All our sannyasi, you know, Padmana Maharaj, Navi Maharaj, our all Indian Maharaj, Vidashi Maharaj, so many. There were nice picture, very nice Shali Harikatha. How I came from to Gurudev. Шрила Гурудев – это обитель всего знания, насколько глубоко было его знание. Он, как Махарадж говорит, он не просто обитель всего знания, которое можно было видеть в Харикатхе, в его книгах. Он еще и Чинтамани. Он тот волшебный камень, который может превращать железо в золото. Каждый, кто приходил к Шрила Гурудеву, обретал это знание, становился подобным ему. Только, говорит, в нашей санге сколько проповедников приходили Урукрам Прабу, Гьянадас Прабу, и какими замечательными проповедниками они являются. Наши саньяси из Индии. And even so many Grihastha devotees, they are very good to listen to Gurudev, they are very learned person. Даже семейные люди, у которых нет особо времени заниматься там, посмотрите, какие проповедники среди семейных людей Шрила Гурудева. Даже женщины говорят, посмотрите, какие проповедники у Шрила Гурудева, ни в какой другой такой санге нету. Столько проповедников, такого уровня проповедников с такой харикатхой.
Yeah. So this is the Nar, Narayan, Anarayan, another meaning Nar, meaning all human being. Ayan, meaning who is the gift to everybody shelter the lotus feet. Нара также обозначает живые существа. То есть Шрила Гурудев, он прибежище для всех в этом мире. You can look like this, you are gave to Gurudev like this Jeev Goswami. How this Jeev Goswami, Narottam Shyamananda Srinivas, there are different Gurudev disciples, but everybody came to Gurudev. And Gurudev, everybody came to shelter lotus feet. And they are like this Jeev Goswami, he said three person, three way, they are so much preaching, like this Gurudev, come to so many disciples, so many another Asha disciples. Now they are also whole world, they are preaching. В жизни, по жизни Гурудева можно говорить о том, что у него присутствует качество Шри Дживы Госвами. К Шри Дживы Госвами приходили такие удивительные личности, как Нароттам Шринивас Шьямананда. Они являются учениками других гуру. Но на воспитание, на обучение они пришли к Шри Дживы Госвами. И какое они получили у него воспитание? Когда Шри Дживы Госвами отправил их одного в Орису, другого в Бенгалию, третьего в Мияпур, то какую проповедь они там сделали? Yeah, so your Gurudev, you know, very, very great personality, your Gurudev. So you are the disciple of Gurudev, you are very, very fortunate. Yeah, we are very, very fortunate. Шрила Гурудев – это великая личность, и вы ученики Гурудева. Вам очень-очень повезло, что у вас такой учитель. And you are also try, who is the Gurudev disciple. They are, you know, you are here. So try, necessary here, nice to preaching. You know, you are came to Gurudev, and necessary you are everybody indebted to Gurudev. But why can free of this indebt when you are preaching this Gurudev's Harikatha, this scripture, everything? Каждый испытывает о том, что он очень обязан своему учителю. Каждый испытывает о том, сколько Гурудев дал ему, что он сделал с нашей жизнью. Как мы можем отплатить этот долг? Только в том случае, если мы проповедуем, если мы доносим это послание до других людей. Окей, хорошо. Блеси Гурудев, ки! Even the Kirtan, who is all Gurudev disciple, they try to listen little bit. Сейчас будет Киртан, а потом ученики Шрилы Гурудева просто подготовьте, чтобы сказать коротко и по сути, чтобы всем досталось времени. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Thank you.
возможным способом. Аривар Диди, Ганка. Идите сюда. Шанти, Шанти. Конечно же вы. Шанти. А? You can speak about Gurudev? About the elder devotees. Actually? Because of elder devotees. Actually. I think that maybe some seniors will speak. Go on, Prabhu. I'm going to give a chance. This Prabhu, her name? This Prabhu? Как зовут Прабху? Вас? Vyasadev. Vyasadev. Хорошая. And anybody Gurudev this time? Кто? Поднимите руки ученики Гурудева. Все. Все поднимите руки, ученики, которые. О, все, я. Думал, Прабу был сбит. Я, только. Думал, Прабу приготовьте. Вишна Падая Радика и Приатмана Шишиман Бхактивиданта Нарайана Итинамина. Хочу предложить свои смиренные бочинные поклоны своему дорогому Шили Гурудеву, моему Дикшагуру, Нитилю Прешна Вишна Пада Штадара Шата Шишиман Бхактивиданта Нарайана Гусвами Махараджу. Так, Махарадж сегодня решил провести Вьясапуджу, что подтверждает, что он Расика Вайшнава, потому что Расика Вайшнава бхакти не по календарю. Вьясапуджу мы еще будем отмечать, но тем не менее это прекрасная возможность прославить Шилу Гурудева, немножко поговорить о Гуру Татве, а также о том, кто такой Шилу Гурудев, кем он является, кто он в нашей жизни. Каков смысл вообще проявления гуру-татвы в нашей жизни и каков смысл встречи с такой удивительной личностью? Так, времени немного, поэтому постараюсь. Буду краток. Итак, наверняка многие знают, что одна из наших регулярных тем на программах – это гуру-татва. То есть мы встречаемся, обсуждаем, пытаемся узнать, кто такой гуру, ну и также прославляем его. Гуру Татва настолько всеобъемлющая, что включает в себя и Вишну Татву, и Шакти Татву. Итак, попробую перевести на русский язык. Шрила Гурудева приходит, чтобы подарить нам Раду и Кришну, чтобы рассказать нам о смысле нашей жизни и о том, и рассказать нам о том, какие у нас отношения, какие у нас могут быть отношения, какие они могут быть вечные, прекрасные, полные любви, красоты и гармонии. Моя встреча с Гурудевом произошла в 2001 году. Это было удивительное событие, которое полностью изменило мою жизнь. Также многие преданные, они прекрасно понимают, о чем я говорю. Когда происходит такая встреча, это разворот. Разворот абсолютный в том направлении, в котором мы не могли себе даже представить, как он может произойти. Мой друг мне сказал, что поехали на фестиваль, приезжает друг Шрилы Прабхупады, я тогда начинал читать книги, там интересовался сознанием Кришны, ну так, по чуть-чуть, насколько хватало моего желания, я подумал, о, наверняка это удивительная личность, наверняка это кто-то особенный, друг Шрилы Прабхупады. Вот, и когда я увидел так называемого друга Шрилы Прабхупады, как я уже говорил, эта встреча полностью перевернула вообще все мое представление о мире, о том, какие могут быть отношения. Шрила Гурудев, Шрила Гурудев собрал настолько удивительную семью, многие, все его ученики, это совершенно удивительной личности, я очень благодарен своему Шри Гурудеву, что у меня есть возможность находиться в этой семье, в этих отношениях, в этих удивительных отношениях. Шри Гурудев – это наш единственный благожелатель в этом мире. В этом мире, где все в основном заняты какой-либо корыстной деятельностью, эгоистичной, многие люди, они даже не представляют, что лежит за его пределами, что есть реальность
запредельная, которая совершенно не имеет отношения к тому, чем мы здесь заняты ежедневно. И именно Шрила Гурудев, он дает возможность соприкоснуться с этой реальностью, он нам рассказывает об этом, он нам дарит Раду Кришну, дарит удивительную возможность узнать об этих отношениях, узнать об отношениях вечной любви, красоты и гармонии, запредельных отношениях, которые практически невозможно понять ни умом, ни разумом, только сердцем. Опыт общения с Шрилой Гурудевом, он совершенно не похож на что-либо. То есть ни один фильм, ни одна книга, она не сможет даровать того опыта, который дарит даже мимолетное общение с саду, с садгуру, с вайшнавом такого уровня. То есть, таким образом я хочу сказать, что... О, волнительный момент, прошу прощения. Итак, подытожить свою речь я хочу тем, что именно Шрила Гурудев – это наш благожелатель, тот, кто бескорыстно, совершенно бескорыстно приходит сюда, в этот мир, приходит, чтобы рассказать нам, приходит, чтобы дать величайшее сокровище, которое практически невозможно постичь и понять. Приходит для того, чтобы даровать свою любовь. Приходит для того, чтобы даровать свою любовь и также рассказать нам о той любви, которая царит в мире вечной красоты, любви и гармонии. Шрила Гурудева ки джай! Гуру Шрили Бхактивиданте Нарайне Махараджу. И в первую очередь я хочу обратиться к новым преданным и рассказать им, как так случилось, что я встретилась с Шрили Нарайне Махараджу. И все очень просто произошло. Я ехала на один фестиваль, который, можно сказать, сгорел, потому что были летние пожары в то время. И когда мы уже доехали до него, оказалось, что его отменили, и нам некуда поехать. И моя подруга узнала, что в Подмосковье есть вегетарианский санаторий. Я сказала ей, что это, пожалуй, самое лучшее, что мы можем сделать, так это направиться туда. И когда мы, наконец, нашли его по карте и нам подсказывали дорогу, мы шли пешком, дошли до забора, и нас встретил очень недоброжелательный заспанный охранник, который поставил руки в боки. И когда мы спросили его, здесь ли вегетарианский санаторий, он сказал, что не знает, что это за слово. И дальше повисла тяжелая пауза. И мы должны были развернуться с нашими рюкзаками и выбрать еще какое-нибудь направление. Но тут мы случайно встретили одного прабху, который приходил мимо, и он направил нас внутрь, и через 5 минут он поселил нас и сказал: «Приходите 8 часов на просад». И мы прожили там около недели, потому что должен был начаться фестиваль. Гурудева, моя подруга уехала, а я осталась, потому что у меня, конечно, было интересно посмотреть, так же, как и вам всем, что кто такой святой человек. И дни очень быстро прошли. И потом мы переехали в другое место. И когда приехал Гурудев, я, конечно, пошла сразу посмотреть на него.
И когда вот мое физическое тело сидело напротив Гурудева, достигло его, и мой ум говорил мне, ну вот, ты полторы недели оставалась здесь и ждала, чтобы увидеть чудо, и ты смотришь на него сейчас, и что? И ничего. И так он говорил мне несколько раз, а потом он включился, и произошло то, что обязательно, непосредственно, ни от каких обстоятельств происходит с каждой душой. И... А потом фестиваль закончился, Гурудев уехал, я поехала в Индию, чтобы посмотреть, как все это происходит там, насколько это отлично от наших российских фестивалей. Потом я вернулась в совершенно старую обстановку, ну и вот потом Гурудев ушел. И остался непростой выбор между умом, сердцем и своими сомнениями, которые присутствуют в жизни каждого человека. И я хочу сказать, что, с одной стороны, этот выбор, он очень трудный, потому что сомнения постоянно одолевают, и ты, естественно, каждую секунду ты можешь метаться. Но, с другой стороны, также понятно, что ничему нельзя доверить больше, чем истинным ощущениям собственного сердца. И когда вы, молодые братья и сестры, приходите сюда и смотрите на это все, вы должны слушать в первую очередь, что вам говорит свое сердце, а не ваши глаза или ум. Потому что такие впечатления получит обязательно каждая душа, которая живая. This from? Прекрасный проповедник. Но. Но. Рамакантра. Одне? Говорил. Омагьяна Цмирангасия Гьянанджана Шалакая Чакшурун Литамьяна Тасмаши Гуравея Намаха. Гурави Гаура Чандрая Радикая Тадалая Кришна Кришна Бхактая Тад Бхактая Намо Намаха. Прежде всего я предлагаю бесчисленно давать пранаму моему возлюбленному Дикши Гурудеву, Шива Гурудеву, Нити Вилупе Виштам Вишнупата, Штатаршата Шишимат Бхактивиданта Нарайан Госвами Махараджу, всем вайшнавам и вайшнам, всем ачарьям, нашей Рупануга Гуру Варги, Триданди Саньяси, Шридар Махараджу, всем преданным братьям и сестрам, всем собравшимся. Я хочу рассказать тоже историю, которую многие знают, уже свою историю, как я первый раз непосредственно встретился с Гурудевом. Я, наверное, самый поздний ребенок Гурудева. Я пришел к Гурудеву в 2006 году только. Вот. И еще более поздний. Наверное. И я не принимал инициацию по телефону, по скайпу, потому что мне хотелось непосредственно принять инициацию у Гурудева. И в 2008 году в Одессе на фестивале Шрила Гурудева я уже 2 года как бы принял его в своем гуру, в сердце, и читал пранам мантры. И вот я увидел, как выходит этот пожилой индийский джентльмен, которого несут под руки 2 других джентльмена. И я подумал, ну, какой старый человек. И прошло несколько дней фестиваля, и на следующий день давали уже инициации, и нужно было, все знают, украсить поднос со своим подношением. И одни преданные мне сказали, приходи к нам вечером, мы тебе дадим цветы, чтобы ты украсил свое подношение. И это, они жили на 4-м этаже, в том же корпусе, в котором жил Шрила Гурудев. Шрила Гурудев жил на 2-м этаже, а они жили на 4-м. И я поднялся к ним, Индабушин Прабу, Сапиран Прабу побрили меня на лысо. И дали, в общем, цветов. И я спускался и задумался, и забыл, какой это этаж. И я перепутал, я думал, что это холл 1-го этажа, а я зашел в холл 2-го этажа. И в коридоре 2-го этажа никого не было, и был только Шрила Гурудев, который
повторял на мале святые имена. И тут Гурудев увидел меня. И я знаю свое черное сердце, я знаю все свои желания, все свои парадхи, анадхи. Я знаю также, что Господь знает все это. Но Господь где-то далеко, и Он якобы не считал того, что Он знает. Но тут я почувствовал, как Шрила Гурудев, он полностью до мельчайшего уголка моего сердца, он просто просканировал меня от и до. И эти могущественные глаза, они смотрели на меня. И меня начало трясти, я не знал, что делать, как вести себя. И я почувствовал, что я прозрачный, что для Гурудева нет ничего невозможного и нет никаких секретов. И я просто положил эти цветы, которые предназначались ему же, но завтра его стопам, и убежал. И меня долго потом преданно уговаривали. Я не хотел идти на инициацию, потому что я говорил, нет, я не пойду. Мне очень стыдно. Гурудев увидел мое сердце. Как я могу сейчас пойти? Он все знает про меня. Я не могу сейчас пойти. Но преданные уговорили меня. Еще одну минуту хочу занять у вас. Один момент. В 2010 году Шрила Гурудев, он, когда возникли некоторые проблемы с... Он очень милостивый, Патита Павана, друг падших, друг всех нас. И когда возникли эти проблемы с местом проведения фестиваля, Подмосковье горело, Шрила Гурудев уже, ему было... Он был в преклонном возрасте, он совершал свои лилы, что он в преклонном возрасте. И когда Шрила Гурудеву сообщили, что вот есть такие проблемы, и что, возможно, фестиваля не будет, и что, возможно, Шрила Гурудев, вам лучше не приезжать в Россию. И тогда Шрила Гурудев только из своей любви, бескорыстной любви, такой любви не встретить нигде и никогда. Он сказал, что мои дочери и мои сыновья ждут меня, и поэтому моя обязанность приехать туда. И Шрила Гурудев, он приехал и подарил нам всем этот праздник. И эти короткие, небольшие встречи, они останутся навсегда в сердцах тех, кто получил эту великую возможность общаться со Шрилой Гурудевом. А те, кто не получил ее, те всегда могут общаться с ним через его книги, через его учеников, старших учеников саньяси. И Шрила Гурудев сказал, я ближе чем к вам, чем воздух, которым вы дышите. И как это ни странно, многие из его учеников, и я в том числе, ощущаю, что после ухода Гурудева, Гурудев стал не дальше, а ближе к нам. И поэтому я всех и каждого прошу... молиться Шрилы Гурудеву, читать его книги, приходить на лекции его старших учеников, быть вместе, не разъединяться, повторять все имена. Шрилы Гурудеву, Киджа! Пищать будут. Пищать не позволим. Омагьяна Тибирандиса, Омагьяна Джанашалакая, Чакшу Рунмели Тамьяна Тасмай Ши Гураве Намаха. Радикай Приятмане Ши Шиман Бхактивиданта Нарайана Госвами Ити Намине. Так чудесно, когда преданные рассказывают о том, как они встречали Гурудева, как изменились у них жизни. Но я, пожалуй, буду говорить о другом. Я прекрасно понимаю о том, что наши возможности понять о том, кто такой Шрила Гурудев, это никакие. Тоже так же, как насекомое может делать свои представления о Луне. Обусловленная душа не может прославить Вайшнава. Обусловленная душа
не может прославить Вайшнава. Обусловленная душа не может видеть Вайшнава. У обусловленной души только есть ее обусловленные глаза, ее обусловленные уши. И больше у нее ничего нет. И видеть Вайшнава, то есть видеть его сердце, можно только лишь благодаря особой милости Кришны. Без милости Кришны невозможно понять Вайшнава, увидеть его. И эта милость Кришны будет даваться в том виде, если вы будете слышать славу этого Вайшнава от другого Вайшнава. Только если другой Вайшнав на пальцах все покажет и объяснит, только тогда можно получить даршан Вайшнава. Невозможно видеть материальными глазами Вайшнава, но когда мы слышим славу Вайшнава от тех, кто на том же уровне, только тогда это на самом деле полностью меняет наше сердце. Только тогда уходят последние сомнения. И поэтому те, кто приходит сейчас и ищут любовь, они найдут эту любовь в сердце Шила Гурудева благодаря тем, кто знает его, и те, кто расскажет о нем. Только благодаря им можно узнать, кто такой Шила Гурудев. Очень много людей приходило непосредственно к Шила Гурудеву. Очень много людей смотрело о том, какой красивый мужчина. Кто-то видел, какой красивый старичок. С какими голубыми глазами, бездонно голубыми глазами. С каким сканирующим взглядом. С какими горячими объятиями. Какими, ну где потом все эти люди? Ведь большинство из них, они просто оставили его после этого. Они приходили и плакали к нему, а потом просто ушли в другие гуру. Они так и не поняли, кто такой Шила Гурудев. Они не поняли, кто такой Шила Гурудев. Махапрабху приходит один раз в день Господа Брамы. Махапрабху принес нам Ши Уната Уджвала Расу Бхактишриям. Махапрабху хочет ее подарить этому миру. Махапрабху отправляет сюда Ши Рупу Госвами. Махапрабху отправляет сюда своих самых близких. Шимати Радхарани отправляет сюда самых близких. Ну что мы можем понять об этом, живя в этом маленьком мире, в этом люди даже не знают о том, что происходит вне этой планеты, как мы говорим об этой любви, которая там. У нас нет этого представления. Но Рупа Госвами объясняет это, дает. Шиджива Госвами дает нам философию, Рупа Госвами дает расу, Шиджива Госвами дает философию. Рагунат Дас Госвами показывает о том, что такое быть Рупанугачари. Это тоже недостижимо людям. И так как время очень ограничено, Шила Гурудев — это та личность, которая на особом положении находится у Махапрабху. Когда пришел Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупада, он пришел подарить и сделать это уже доступным для всех. Именно он тогда начинает широкую проповедь. Он доносит учение Госвами. Он отправляет Бхактисиддханта Свами Прабхупад на Запад. И наш Парам Гурудев, он фактически несет эту линию дальше Бхактисиддханта Сарасвати Прабхупады после его ухода, когда все начинает рушиться. Парам Гурудев берет на себя основную линию, восстанавливает парикраму, начинает печатать книги. Он хранит это. Хранит это до какого момента? Он дает этих трех ачарьев Шипад Бхактивиданта Вамана Госвами Махараджа, Шипад Бхактивиданта Тривикрама Госвами Махараджа, Шипад Бхактивиданта Нараяна Госвами Махараджа. Когда его спрашивали о том, вот так много земли, почему вы не выращиваете здесь цветы для Кришны? Он говорит, вы что, не видите мои цветы? Да когда мои цветы заблагоухают,
сюда слетятся все шмели мира. Так вот говорю, Васудхава Махапрабху, о том, как он, как шмель, искал где-то сладость. Эти шмели ждали своего времени. И Шрила Гурудев — это та личность, которая своим благоуханием... Это благоухание только началось, на самом деле. Он во времена Шрила Гурудева были... Да, приходили тысячи людей, это просто единицы из того, сколько придет потом. Это просто еще началось. Парам Гурудев, он для нас оставил 3 благоухающих цветка, а Шрила Гурудев для нас оставил гораздо больше благоухающих цветков. Он еще более милостивый. Они — это благоухание Гурудева, благоухание Рупы Госвами, благоухание Шимати Радарани донесут до каждой души, в каком бы закоулке, в какой бы ужасной дыре она не жила в этом темном, мрачном мире. Они пойдут до самой деревни, до самой крохотной деревни, постучатся в каждую дверь и будут рассказывать им о славе Шрила Гурудева и о славе Шри Чайтанья Махапрабху. Они готовы терпеть лишения, мучения, как это делать, сколько сам Махарадж перетерпел для того, чтобы донести это для Запада, сколько Вамана Госвами Махарадж терпел, когда нес это по этим болотам, бенгальским болотам до каждой двери, сколько наши теперь вайшнавы терпят, чтобы зимой в Россию мучиться, падать, ломать руки, разбивать головы ради того, чтобы жить в очень неудобных, в очень экзотичных. Россия — это очень экзотичные условия для наших вайшнавов. Очень экзотичные. И Гага жертвуя всем своим временем, жертвуя всем своим здоровьем, жертвуя всем, они готовы принести эту славу. Все, что они хотят, они говорят, ваш Гурудев — это лев. У льва не могут быть дети, синички или воробушки. У льва дети могут быть только львята. Если Шрила Гурудев был настолько сильным, чтобы притянуть к себе все эти сердца, каждый, кто будет иметь гуру ништу, способен сделать то же самое. Шрила Гурудев — это чинтамани. Он не слабый, он тоже может сделать из невозможного возможным. Это была одна из главных тем Шрила Гурудева, о том, как он говорил о Гуру Ниште. Он говорил, когда еще съеду по всему миру, почему ко мне приходят тысячи людей, приносят все эти деньги? Почему они приходят ко мне и готовы отдать свои жизни? И разве я большой ученый? Что особенного во мне? И Шрила Гурудев объяснял. Только потому, что гуру ништа. Только когда самое главное качество, вот так же, как вот Шримад Бхагаватам описано 26 качеств преданного. Из них только одно является основным. Именно преданность Кришне. Также и у преданного то же самое, это можно сказать, что сколько бы ни было качеств у преданного, основоопределяющим является его гуру-ништа. Гуру-ништа? Гуру-ништа — это целиком и полностью желание, убеждение отдать все ради гуру. Когда гуру — это вся твоя душа. У тебя нет другой души. Твоя душа — это Шри Гуру. Если крохотная джива дает свое сердце гуру, она превращается в золото. Вот тогда происходит превращение из железа в золото. И это может дать Шри Гуру.
просто как я не знаю, видели вы записи Сачинска прославления Шрила Гурудева или мы еще прославляли Шрила Гурудева в Перми. Я просто не хочу повторяться оттуда. Посмотрите, как Гурудев учит Гуру Ниште. Наш Парам Гурудев, как учит Гуру Ниште. Парам Гурудев, видя, когда Прабхупада начал свою проповедь, когда человек говорит правду, большинство людей просто его воспринят как врага. Прабхупаду хотели убить. И тогда Парам Гурудев, он силой его толкнул в дверь, снял с него одежду, одел сам и сам вышел вперед на смерть. А Гурудева спокойно, чтобы отправили в Майпур, чтобы он мог продолжать свою проповедь. Поэтому его называют как Курешам, так же как спас Рамануджа Сампрадая. Шрила Гурудев взял на себя, ему дали служение принимать всех паломников на парикраме. И он отдавал все свои силы. Когда у Парам Гурудева был ученик Ананга Мохан Брамачари, и он заболел туберкулезом. Туберкулез в те дни — это смертельная болезнь, от того лекарств не было. И у них настолько близкие взаимоотношения были, что Ананга Мохан Брамачари называл Шрила Гурудева папой. Гурудев наш видит, насколько Парам Гурудев сейчас старается помочь ему. Он буквально откладывает парикраму, он откладывает свою проповедническую деятельность. И тогда все не боятся общаться с Ананга Моханом Брамача, потому что общаясь с ним, ты обречен на вечную смерть. С ним общается только Парам Гурудев. На верную смерть, да. И тогда Шрила Гурудев говорит своему гуру: «Гурудев, вы занимаетесь своей деятельностью, вам сейчас нужно ехать на Дудаю Парикраму, я сам о нем позабочусь. Я сделаю все, что нужно, я отвезу его в лучшие больницы, я буду ухаживать с ним». И он на самом деле, он полностью убирал за ним. Когда тот был неподвижный, он его мыл, убирал за ним все испражнения. Он человек больной туберкулезом, он очень плохих как бы состояний находится. И Шрила Гурудев все это делал, в крови и во всем. Он готов был отдать свою жизнь не просто за своего Шригуру, а за его слугу. Вот что такое Гуру Сева. Гуру Ништа. Вот это верность Гуру, преданность Гуру. Шрила Гурудев говорит в своем журнале в Ясапудже. Он говорит, что такое Гуру Ништа. Гуру Ништа — это когда ты не просто любишь своего гуру. Очень легко любить своего гуру. Гуру Ништа — это когда ты любишь каждую собаку, которая имеет хоть крохотную связь со своим гуру. Гуру Ништа — это значит, ты полностью принимаешь то, что делал Шригуру, то, кого он любил. Они для тебя такие же любимыми становятся. Шрила Гурудев показывал то, что он готов отдать свою жизнь даже для того, кого любил Парам Гурудев. Когда пришел Гурудев в храм, первый раз в храм, у него было замечательное синяк. Махарадж очень много говорит об этом, о том, как у Гурудев было большое положение, какая крепкая семья, какая у него замечательная жена была, какие замечательные, как он любил своих дочерей, как он любил свою жену, своих родителей. Он был кормильцем, единственным кормильцем в семье. И в 24 года, как Махапрабху, он уходит, он полностью отдает себя учить. Когда приходит в деревню, в его город проповедники, они говорят о том, что свою жизнь нужно отдать тем, что принять учение Шри Чайтаньи Махапрабху и подарить это всему миру. Гурудев полностью отдает себя служению учителю. Он даже как Махапрабху в 24 года уходит в храм, он приходит к Гурудеву и говорит: «Вся та любовь, которая у меня есть к моей семье, я кладу ее к вашим стопам». К вашим.
И пора в городе слыша эти слова, он просто рыдает. Ему никогда не говорили таких слов. Когда Парам Гурудев хочет дать, когда он видит, насколько острый ум у Шрила Гурудева, насколько прекрасен его возвышенный язык хинди, как тонко, как глубоко он схватил всю Сиддханту, то, что говорит Парам Гурудев, он сразу считает, я теперь завоевал весь Уттар-Прадеш. Я фактически завоевал всю Индию, потому что главный государственный язык в Индии – это хинди. И учение Шри Чайтаньи Махапрабху еще не было доступно. Книги нашей Госвами не были доступны на хинди. Когда он видит, он сразу определяет, дает ему саньясу. Когда дали саньясу другим ученикам, другие ученики сказали, я не достоин принять саньясу, у меня нет качества Гурудев. А ответ Гурудева какой? Гурудев идеальный во всем. Те, кто видели Гурудева, они могут видеть о том, что полностью, вот взять, если все, что написано в шастрах о Вайшнаве, о Расике, о Бабуке Вайшнаве, Гурудев идеал этого. Вот просто безупречный идеал этого. Когда Парам Гурудев говорит, я хочу дать тебе саньясу, Гурудев отвечает, если вы хотите, чтобы я ходил голый, я буду ходить голым. Если вы хотите мне дать эту саньяса вешу, одежду саньяси, чтобы я занялась проповедь, я приму, я буду делать все, что вы захотите. Вот это вот гуру ништа. Гурудев безумно, как можно передать словами? Гурудев безумно любит Парам Гурудева. Как это можно передать? И Парам Гурудев говорит, а теперь ты должен жить не здесь, не со мной, ты должен жить в Матхуре всю свою жизнь и отдать ее тем, что подарить это учение всему миру. Вот так же, как Лучана Дас Така, Луканат Дас Гасами, он пришел к Махапрабху, чтобы отдать ему всю свою жизнь, как наши Гасами, Рупа Гасами, Санатана Гасами, он пришел к Махапрабху отдать свою жизнь, чтобы быть с ним. И Махапрабху их отправляет, и теперь идите во Вриндаван, и вся ваша жизнь будет во Вриндаване, вы просто должны донести это до всего мира. Кто может из нас пожертвовать всей своей любовью ради того, чтобы таким образом служить? Как можно передать это словами? Ты хочешь находиться с этим человеком, вот это твоя душа, а ты должен оставить свою душу здесь, а свое тело убрать в другое место и там служить своей душе. И вот Гурудев, он просто идеальный во всем. У него все качества наших Госвами. Все, что читается в книгах, у него качество Шрупы Госвами, качество Шридживы Госвами, как Махарадж сказал, качество Рагхунатха Даса Госвами, качество всех наших Госвами. Если Шримати Радика дала ему это положение рассказать о ней всему миру первым, рассказать о ней так, чтобы вот этот вот цветок расцвел, это же насколько дорог Шрила Гурудев Шримати Радарани. Мы все прославляем Шрилу Бхактисиддханту Сарасвати Прабхупаду, мы все прославляем Парам Гурудева. Это же какое положение у нашего Гурудева. Я, конечно, могу все это рассказывать, но если будет рассказывать Шрила Бхактивиданта Шридхар Махарадж, он гораздо лучше знает Шрила Гурудева. Гурудев нам, как Бхактивиданта Прабху сказал, оставил панчататву. Что сказали, да? Вот лучше послушать одного из этой панчататвы. Тогда даже если мы не понимаем, даже если он будет, в принципе, как переводчик, я вам не нужен. Если он сейчас заговорит из своего сердца, для этого язык никакой не нужен. Он просто подарит эту гуру ништу. Анчикал, пожалуйста. Celebrate Giriraj Govardhana Puja evening time. Завтра. Tomorrow, I think, night time your class, last class, yeah? Mm-hmm.
Вот это было желание Шрилы Гурудева. Он везде приносил настроение Вриндавана, поэтому Панча Тасва будет тоже везде Вриндавана настроение приносить. Завтра будем праздновать Гирираджа Анукут Махотсава. Пуджи будем делать Гирираджа. So, everybody? Пораньше? Пораньше встретиться не в 6, а в 5 или в 4. Хотите встретиться пораньше? А завтра субботу. А мы же объявили, что 4 часа, по крайней мере, по... Фолклор тому рассказывает. Класс. То есть 4 часа прямо? Ну да, потому что выходной. Фолклор, tomorrow Saturday, holiday. So people will come earlier. Yeah. So the tomorrow early starting at 4. Окей. У нас будет больше времени наслаждаться, как ходит. So tomorrow you can everybody tell everybody bring something for the Gurudev puja. Yeah, any sweet, Слава Машна, Махарадж хочет подчеркнуть о том, что вы не просто приходили наслаждаться Харикатхой, а чтобы вы завтра принесли что-нибудь, приготовили что-то от сердца для Гирираджа. Это будет предложено Гирираджу. Вот даже когда к Шрилу Гурудеву приносишь цветочек, он говорит, божествам иди отдай. Вот точно так же. Они учат нас, они нас, наше сердце отправляют к Кришне. Нужно для Кришны постараться что-то сделать. Если мы, Гирирадж сам объявил, когда Кришна тогда поклонялся, когда Сивраджа вас поклонялся, если кто-то мне предложит хотя бы зернышко от сердца, и он никогда ни в чем нуждаться не будет. Кришна, он очень милостив, ему просто наша любовь нужна. Ни в чем, даже в материальном не будет нуждаться, что говорить о духовном. Ну, просто нужно что-то очень приготовить от сердца Шрилы Гирираджа Говардхана. А если нет возможности приготовить, можно купить фрукты в магазине. На крайний случай. Хорошо? Да. От сердца. And everybody put nice dress. И всем одеться красиво, будем прям праздновать, как это было во Вриндаване. Там готы надевали себя самые лучшие украшения, мужчины надевали самые красивые дготи. Okay. And you can tell, I think, how many Gurudev disciples here? This сколько здесь учеников Шрилы Гурудева? 8-9, да? And not here, whole the city. In the city. Yeah. В городе. Это вообще, вот ты говорил о том, что многие пришли, но многие остались. Вообще у нас 50, где-то порядка 50 человек инициированных. Originally 50 people was initiated by Шрила Гурудев. Ну, многие в Индии уже надолго так это. Some of them in India. Some of them in India, some of them here, not coming sometimes. Yes, certainly. Necessary everybody coming and try inspire this brahmachari, you know, so everybody coming. На вас, Индамохан Прабху, особое пожелание о том, чтобы вы смогли воодушевить людей прийти завтра. Вот, если у кого-то получится, у кого-то связь с преданными, если кто-то еще не потерялся, нужно их воодушевить, завтра появиться. And Bhaktivinoda Thakur tell very in this Kali Yuga, if some alone not strength to bhajan, when some more devotee, then there can be strength inspire also, can be more enthusiasm. Кали Йогу невозможно получить силу одному, когда ты находишься один. Силу можно получить, когда люди находятся вместе. Тогда сила придет. And this Prabhu's desire is to establish some deity, Radha Krishna Mahaprabhu, small deity. И Прабху хочет установить божества Рады и Кришны здесь, в храме. Yes, so if everybody to help him, then possible. Why necessary when deity, necessary continuous service. Если вы действительно хотите, чтобы в вашем городе, в ваш город приехали Рада и Кришна, для этого нужно постоянное, правильное по уровню матха поклонение, но не в течение 5 или 10 лет, а для этого чтобы тут постоянно было несколько брахмачариев, которые выполняют все необходимое для Рады и Кришны.
Для того, чтобы это стало возможным, нужно, чтобы те люди, которые занимались поклонением и служением, уже занимались меньше, чтобы они не свое время не тратили на зарабатывание денег вне. Если вы хотите божества в своем городе, Раду и Кришну, то нужно больше поддерживать этот ашрам. Нужно тогда, чтобы нужно воодушевлять людей, объяснять о том, что если люди будут помогать финансово, будут помогать, приходить сюда помогать в служении, если помогать воодушевлять людей, есть самые разные виды служения. Если все будут помогать Радзе прийти, чтобы пришли сюда божества, когда придут божества, будет совершенно другая атмосфера. Божества принесут сюда полностью Вриндаван, появятся самые разнообразные чудеса, от которых просто придет новая сила, новые люди. Это не мы все делаем, это не мы сюда приносим сюда свои тела. Кришна все делает, всеми нашими телами движет, людей сюда посылает. Кришна на самом деле и посуду моет, и тут убирает, и готовит. Это все делает Кришна, это делаем не мы. Готовит Радхарани. Понятное дело. Если сюда здесь появится Радхарани. Если здесь появится Радхарани, то весь Санкт-Петербург преобразится. Это будет новая волна проповеди, будет новая сила. А для этого, если что-то жертвуешь для Кришны, как Кришна показал нам, этого станет не меньше, этого станет больше. Кришна снабдит всем необходимым для своего служения. Все, что даешь Гирираджу, ты никогда не будешь испытывать ни в чем недостатка, в чем-то дефицита. Как Ананга Маджари сказал, как только к ней божества пришли, у нее сразу пришла и машина, и то, и все. Почему? Потому что божествам не нравится ездить на общественном транспорте. Нужно помогать этому ашраму, нужно сделать так, чтобы эти брамачари занимались чисто служением и проповедью, и вот тогда будет более сильная проповедь. Если грихасты возьмут на себя эту возможность по поддержанию ашрама, грехасти станут богатыми, проповедь станет сильной, и здесь все почувствуют милость Радхарани. Okay, you can tell us more make brahmachari life. Нужны еще брамачари. And Krishna so much like brahmachari. Кришна очень любит брамачари. Yes, Krishna is Haribol. Krishna is telling brahmachari is my life and soul. Кришна говорит, брамачари это моя жизнь и душа. So Krishna he gives this peacock feather the head, meaning why this peacock feather the brahmachari. Krishna носит павлинье перо, потому что павлин это брамачари. Кришна говорит, брамачарик я на своей голове ношу. And our Gurudev always telling, this family life, this is whole life, every life before this human being, how many births I like birth and death. Every life you did same thing, Ahar Nidra Bhaya Maitra. So Gurudev tell you, try one life you can give to Krishna. Why this thing reserved for always you, but one life you stop this thing and you try all energy give to Krishna. Шрила Гурудев объясняет, что у нас тут было миллионы жизней, только одной в этой вселенной, что говорить о всех остальных. И в каждой из этой вселенной у нас есть семья. В каждой из этой вселенной нам дают возможность там побыть папой, мамой, ребенком и кем угодно. Он говорит, нужно просто вот одну жизнь взять из этой череды семейных взаимоотношений и одну жизнь отдать в служение Шри Гуру Вайшнавам. Потом он говорит, что при этом мы ничего не потеряем, потому что в следующей жизни нам опять дадут эту семью. Это для нас всегда оставлено, для этого есть всегда возможность. Просят хотя бы одну жизнь отдать служение. And this is telling Bipharaj, this four ashram, three ashram is the brahmachari. Only one ashram will be grihastha, 24, 25 years.
Кришна сделал под ашрамой 25 лет под каждый ашрам. Брамачари, грихаста, ванапраса и саньясы. Из них семейная жизнь только 25 лет составляет. Остальные 75 лет она предполагается быть брамачари. Yeah, I'm telling you, this is the, after brahmachari, if you don't enter a grihastha, then what happens? Direct brahmachari to go to sannyasi, meaning 50 age you can consider sannyasi to him. Mm-hmm. Shiva Kunda said? Huh? Who said? This is the Bhagavata telling. Bhagavatam говорит. Mm-hmm. Bhagavatam говорит, что те, кто идут из ашрама брамачари в ашрам саньяси, экономят 50 лет своей жизни. Yeah. So you are trying to everybody, you know, if possible, become brahmachari and help this Prabhu and together preaching Krishna consciousness and hold, you know, this is the self-discipline of Krishna consciousness. Maharaj хочет, чтобы кто-нибудь из молодых людей воодушевился отдать свою жизнь служению Шри Гуру, чтобы отдать свое время, свою энергию на то, чтобы Санкт-Петербург превратить в сознание Кришны, чтобы жить здесь и служить. Хорошо. Но для того, чтобы это возможно, нужно, чтобы грихасты, они помогали ашраму. Без грихастов это невозможно. And they also telling sometimes somebody come to try Vrindavan, staying in Vrindavan. И также важно, чтобы приезжали время от времени во Вриндаван и жили там, набирались этого. Yeah, you can learn Mridang, Harikatha. Yeah. И там можно научиться и Сиданти, и Мриданги, и Харикатха. Now Nagari, how telling Harikatha? How are you learn? You do translate, you know? He said, doing translate and doing all this English in Harikatha, so now I'm telling Harikatha. Вот Нагари очень бестолково. Если бы какой-то другой человек бы там это время прожил, вот из него на самом деле получилось бы кое-что. Ты неправильно переводишь. Кто сказал, что я неправильно перевожу? Что за критика пошла? Okay, now time is over, yeah? Time is over. Tomorrow I can tell you some Gurudev pastime. Завтра расскажет о Шиле Гурудеве. And listening Гирирад Говардхан Катхи. И слушай, завтра у нас большое время, будет много киртанов, много харикатхи, все утонете. Okay. Вали Гирирад Махарадж ки. Вали Шри Гурудев ки. Итай Гаур Премананде. Yesterday, yesterday I told one story. This is the one he have four wife. Anybody remember this story? Начинается. Кто помнит историю про царя четырех жен? Я помню. Все помню. Рассказывайте. Tell me. Вставайте, рассказывайте все. Вместе. Yeah. Yeah. У царя было четыре жены, я просто сегодня эту историю уже рассказывал. Первую жену он была самая любимая, он любил ее больше всего. Вторая жена была... Смотрите на людей. Стоять, да? Вторая жена была самая красивая, он показывал ее везде, где можно, только было, выводил. Люди. Третья жена была самая красноречивая, и только с ней он мог удалить свою жажду общения, разговоров каких-то. И четвертая жена была обделена его вниманием. Он ее не замечал и не давал ничего вообще. Я ни разу ни о чем не просила. И пришло время оставлять тело. Да, когда он пришел к первой жене, и попросил ее попроводить его и пойти с ним, но что он сказал, что даже шага не сделает в этом направлении. Он огорчился и пошел к второй жене, которая была самая красивая, которая всем демонстрировал, показывал ее. Та сказала, что да ты что, нет, я только жду, что
что ты оставишь тело, чтобы выйти замуж за другого Махараджа. Махараджа, Раджа, Махараджа. Он, в принципе, царей тоже так называет. Вот, тогда он пошел к третьей жене, и она сказала, ну да, я могу проводить тебя до двери. И уже полностью огорченный, не ожидая никакого вразумительного, или точнее удовлетворительного ответа, он подошел к четвертой жене, на которую не обращал вообще никакого внимания. И она ответила, что да, я провожу с тобой, я очень тебя люблю и всегда любила, и я за тобой куда угодно. Вот, ну и первая жена, это символизирует, да? Символизирует, правильно сказать? Или является, да, нашим физическим телом, которое мы любим больше и больше всего. И, но она шагу за нами не сделает, когда мы его оставляем. Вторая жена, это деньги, которые мы тратим, чтобы показать, что вот у нас красивая одежда, машина. И так далее, но которые, как только мы оставим тело, сразу идут к другим. Третья жена – это наши близкие, родственники, семья, которые тогда по традиции только до порога. Жена тоже до порога это вот. Да. Но дальше нам, к сожалению, с ними не по пути. Вот. И четвертая жена – это мантра. Святое имя, которое с нами и в материальном мире, и в духовном, и только оно всегда, куда мы, туда, и оно. Салим, nice story. Yeah. Can tell me essence of this story? Расскажи о морали истории. А уже вместе. А можешь повториться, просто можешь углубить это. Мораль этой истории в том, что этот материальный мир... Иди сюда. Мораль этой истории в том, что этот материальный мир и все, что мы имеем, деньги, все остальное, красоту, власть и так далее, оно не сможет, мы не сможем это унести в могилу. Могилу когда мы умрем, мы пришли сюда голыми и уйдем голыми. Именно вот в этом и заключается эта мораль. И только святое имя, оно останется с нами, оно останется как сукрити, то есть в будущем мы также